потом плечник, что обычно делается, там вот такое вот движение. Ну, то есть вот она заполняемость. Когда состав пластичный, то есть от незначительного там усилия уже практически стопроцентная заполняемость. Все знают, когда прямоугольный формат плиты, как гребень нужно делать. По какой длине. По короткой стороне. Чтобы воздух выходил в борозду. Просто, знаете, бывает, приезжаешь на объект, вроде там и плечник, там себя там это позиционирует, там как это, а у него вот так вот, там, даже не так, просто вот так вот.